Начинавший карьеру на либеральном «Серебряном дожде», сейчас Соловьев самый громкий голос войны. Ему дают бесконечное количество часов прямых эфиров на федеральных каналах. В его риторике бесконечная ненависть ко всему живому. В его эфирах люди падают в обмороки от всего происходящего безумия. Наша команда находила у него целых 3 дома на итальянском озере Кома, а также недвижимость его матери. Мой коллега Дима Низовцев даже посещал эти виллы и показывал вам, как живет главный лжец России. С 2009 года у Соловьева был вид на жительство в Италии. Он был там записан как артист. После российского вторжения в Украину итальянские власти арестовали недвижимость Соловьева, и из-за санкций он больше не может попасть на территорию Евросоюза, что его очень расстраивает.